Yeah. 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 Да пошли посылка. Yeah. Посылка. <реклама> посылка. <реклама> иди, сынок, иди. Я там... работает, <реклама> <я>, Черт <реклама> Невозможно подъезд открыть. <реклама> Такие дурацкие вот эти ключи пластмассовые, ребят. <реклама> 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 От квартиры есть, да. 20 минут стоял, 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 стоял. Тут никто не выходит, не заходит в подъезде мертвое царство. В общем, просится со второго часа третьего этажа. Капает кондиционер. Прям на их кондиционер и создает вот такой звук тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. А что я сделаю? Сейчас я не знаю, что как я. Ту трубку что отрезать, чи, чи зарезать. Как сделать, короче. Женщина прям видео сняла. Говорит, нашла кондиционер, говорит, если можно сделать, Теперь спать невозможно. Ой, вышла, вот зачем закрывать? Вышла открыть подъезд, закрыла квартиру. О, нет. самок. Дида. Вчера спектакль. Сегодня просыпаюсь, режиссер звонит. 11.10. Мне на 11 репетиция. Проспал. Ага. Получается вот эта трубка, видите? И капает она вот сюда. Видите кондиционер там? Вот эта трубка. А как ее, ребята, сделать? Я не знаю. Ну, как ее сделать? Вот так. Вот так сануть. Надо включить, наверное, чтобы оно капало, да? Господи, черт ногу сломая Шут тут такая, стулья, хуюлья. На кое то коробка надо. Где кондиционер? Что ты? Сварлив. А? сейчас скинула соседка видео ну конечно нам людей раздражает попробуй так пожить в этом смотрите видите именно на балкон им капает сейчас еще видео Раз, два, три, четыре. Пятый, четвертый, третий. Угу. Да. Так, этаж это у меня пятый, четвертый, третий, да? Угу, mm -hmm, да, сильный. Угу, угу. Сейчас оно... Я так сделав Если что, сейчас буду искать Возможность, чтобы оно капало Вот туда, если надо, вот туда как-то Чтобы вот так загнул Чтобы оно капало Понял? И туда в дырку Чтобы попадало Или вот так прямо сделаю уже не буду попадать по-другому как я удлиню я же не вытяну такой стук с утра до вечера кондиционер капая на людям на кондиционер и, и А я вижу, котик сейчас сидит, а то, сынок... Одевай уши свои. Я хотела... Уши одевай. набрать. Это яке? Не знаю, какое. Я не вижу. Красное. Право, красное, право. Вот. це. Сама чего не делаешься? Чего ты сидишь? Чего ты сидишь? Что не получается? Ну, что не получается? Почепила. За котиком смотрю. Я ну, в улице. Конечно. Убрала, постирала. Уши одевать, а не убрала, постирала. Мне твою убрала, постирала не надо. Мне уши надо, чтобы ты одевала сама. Ты соображала, мандуй своей. Самалка. Балдуй. Кричи ты, кричи, ты начинаешь кричать. Да мне не надо, не кричи. Соображать надо. Может кому другому рассказывать, кричи, не кричи. Сказали, что это можно. Вот так я пришла и все. Я тебе объяснял, что ты находишься вот там внизу. Ты сказал, я тебе что объяснял. Я находимся... вот. вот. Вверх да. поднялась, вот. Влево по вправо пошла, вот. Центр нажала. Что? Что? Я для чего орал полтора часа? Вот ты находилась, поднялась сюда. В чем проблема? Я находилась на... В чем проблема? Потом. Вверх нажать и вправо. В чем проблема? В чем проблема? В чем, не в чем проблема? А почему тогда проблема? А не знаю, я не дивилась. А ну, а, ну, а ну, не хочу, я не хочу, я голос, не, я сорвал голос. Я сорвал голос с тобой. Все. Підтримайте здоровье шкіри вашего с ветеринарным 50 часов орал стоял, блядь, показывал, я... что вверх подымись, то вправо пойди. Три кнопки нажать она не может. Ну что я сделаю? это объяснить александр сказали как-то можно зажать кнопку когда в ютубе Чтобы ютуб был как же это сделать зажать кнопку как-то можно и буду ютуб постоянно вот я да Фиолетово. Да, да. А вверх просто отсеченный, да? О, да, я попробую, сможу. Как его удалить? Пишут удалить можно. Как удалить? Как удалить? Как вот это удалить? Ну вот опять я тут. Как же его удалить? Это как как-то в YouTube зайди, парень писал и зажми кнопку. Вот, допустим, один зажать кнопку. Она будет отключать телевизор, и будет кнопка один. Но нема такой функции. Может как-то вот здесь, в настройках. Нет, я не вижу. Хер его знает, тут понимаете, тут попробую разобраться в этом для телевизора. На! Что а ну тут пробовать? Три кнопки нажать. Вверху это, Савелка. Да. Так, а теперь? А На... теперь думай. А теперь налево. То есть направо, направо. Я ошибочно сказала. Да ты постоянно ошибаешься. Ну ничего. Направо. Ты не нажимаешь направо, значит, если не получается. Значит, не туда жмешь. Ну, уже... Центр ищи. Центр еще, центра вправо. Вправо кнопку нащупай теперь. Да что это такое? Ну. Все, вот YouTube. И теперь центр. Другого нема. Это что такое? Это деменция. А это, YouTube. это деменция, а не YouTube. Это сахар твой. И не сахар. Сахар твой. Сахар. Сказали, сахар твой. Чего приключается? Чего? То, что ты в жизни сахар. кроссворд не взяла, не отгадала тяжелого. ни один. Потому что ты в жизни ни хера не думала. Балдой своей. А то картом и звездой. Она была кроссворды брать и читать. Хоть один кроссворд за жизнь разгадала. что деменция? Хоть Той деменция. А от тяжелого, тяжелого труда? Да. От того, что мозги не работали. Тобто те, що я сказав, работало. Вчора рибу засолили, вже риби лотка нема. Риби засолили, вже нема. Це що таке? Знаю, це Самвел. Привет из Германии. Samuel. Уважаемый и дорогой Самвел, пожалуйста, передайте эти деньги Зине. Сделай тише. Тише сделай. Что ты делаешь? Куда ты нажимаешь тише? Что ты ти? клацаешь? Тише вот большая кнопка. Выключи его к чертям. Уважаемый дорогой Самел, пожалуйста, передайте эти деньги Зине. Спасибо вам. А кто Не знаю. Конверт. А где ты взяла конверт? Так, не треба було дівати операції. Каже, я писала Савелу три рази. Він сказав, я цим займатися не буду. Я поведу її в ето, на масаж. Масаж їй нічого не дасть. Це, каже, треба подушку брати. Оту. Це то, що писали письма, що я читав ото, письмо трьохкілометрове, що ти Ні, вона... не буде нічого діти. Ти будеш що то діти? А, ото принесли тобі. Да. Вона принесла за письмо, мій адрес каже, усе, як фамілія не мочиться, це не брехня каже. коли вона приходила. Учора Возле... прийшла, третій раз до мене приїжджає, єлі виловила, щоб я сиділа на вулиці. Вона то адрес знала, але вона ж не прийде сюди і уїжджала ні з чим. А вчора прийшла, я сидю. І ходить, то що поливають, маленька, валя її звати. Отак на пробор волоси, теж вже за 70. И она слушала, что так сказала. Это все, кажется, делается от этих. Вот это, что у меня сосуды. Вот это надо, чтобы спала я. И только на шее вот это было. И все остальное на матрасе. А на шее вот это. А, она, а уши не может одеть. Дальше, дальше что делать? Дальше что делать? Ну, Делай, покажи, что, что делать. делать. Она мне не дала эти. Они продаются около вашего театра. Каже, я тогда сказала сама, каже, сказал, я знаю, где этот магазин. Оно, 350. И что будет? И их носить постоянно. Артроз изменится коленного сустава, деформирующий артроз, который деформировал кость. Ну, на тоже артроз, артроз. Значит, артроз артрозу рознь. Артроз, артроз у нее В мене її лева в мене права. Вона, Таня, я Таня. Я 4 февраля, і вона 4 февраля О. родилась. Тільки вона в 61-му році. З небольшої різницею, да. За 13 років. З невеликою різницею. І що далі? Що ти поняла з цього всього? Ну, що це, що от і, стіл... і буде? стільки поможу. І що буде? Лучше буде. Не... Що буде? Не буде мені це криве, криве, оце все мені. И никакие врачи тут ничего не помогут. Делай, делай, что ты не делаешь. Мне надо такие тапочки. Я в хате должна в них ходить. Такие красочки, э, кроссовочки, чтобы вот тут сеточка была и тут. Ну, короче, надо э, зайти в тот магазин, где все продается. Они меряют ноги. Бывает, нога короче, бывает... Чего она тебе вам не повезла? Хай бы она тебе повезла и померила. Я устал. З тобою тягатися, понимаешь? Ну, є телефон, я прозвоню. Ну, от прозвони, хай тебе, хай тебе возять, хто хоче. Я устал, я вже не мав. Ну, все, ти мені ответив. Я устал з тобою тягатися, понимаешь, под руки. Устав з тобою тягатися. Тапочки мірять, красовачки мірять. Ходить, не пойміш просить, не пойміш, що спрашивать людей. Є якісь є красовочки купить, дайте красовачки, чи поміряйте ноги. Нема ничего, действительно. Красовочка, она будет дома ходить. Да. Скидать, как спать. Ну ходи, что а что Письмо есть, там визитка есть. Там мне дала она на первый случай вот ту стелечку вот А тоді, каже, их менять, через три месяца. Да Поможет. Детей немає. Может, вона сможет меня. Я скажу, я рассказала с Все, он что я очень занятый. Если хочешь... Я устал. устал. Знаешь такое слово? Устал. Вот и все. Устал. Срывать голос и нервы, нервную систему. И тратить свою жизнь. Устал. У тебя еще двое детей есть. Они приезжают и тягаются с тобой. Я не один на свете. Стелечки. Буду, блядь, лазать стелечки искать какие-то. Просовочка, чтобы она спала на маслаках. филе есть. есть. Спасибо, Ой, не хочу. Я сыт по горло всем уже. Даже на начнет капать, я не пойму. Где то вода, ребят? Ну, должно мимо лететь сейчас, думаю. Должно лететь мимо. уже прописать. Откуда я знаю?